Итак, бро, всем привет. Добра хата, в отличнейшем настроении. Всех вас, дорогие друзья, приветствую. Плиточка не падай. Сегодня у нас очень интересная тема. Мы расскажем основные и главные ошибки при укладке плитки. Если вам мастера делают ремонт или же вы начинающий мастер, это видео будет вам однозначно полезно, дорогие друзья. Здесь у нас представлены 4 образца. Вся вот эта плиточка, это у нас керамогранит. Вся эта плитка клеилась на клей Cerazit SM16. Довольно хороший клей, который должен отлично клеиться. Но вот эта вот плитка, клею прошло 5 часов, и мы начали клеить. Вот эту вот плиточку, вторую, поверхность мы смочили. И два вторых образца. Вот этот образец 3 часа прошло после того, как клей замешали. И первый образец это нормальный клей был. В общем-то, друзья, сейчас покажу вам наглядно, как здесь все держится. Друзья, первый образец, смотрим. Как можно видеть, клей абсолютно не пристал к плитке. И это кажется удивительным. Друзья, я вас не обманываю. Я вам потом покажу на стене, как оно... где я ее отбивал. То есть прошло 2 недели вот в этой плитке. Плитка мазалась, поверхность плитки промазывалась клеем Cerazit SM16. Стенка промазывалась клеем Cerazit SM16. И с большим усилием давилась плитка к стене. Вот, дорогие результаты. Результат того, что клею прошло 5 часов, он абсолютно эту плитку не клеит. Здесь, дорогие друзья, в чем смысл? Клей, когда прошло большое количество времени, он становится не клейким. Плюс, если мы начинаем с большим усилием такой вот клей, которых 5 часов прошло, удавливать его так, сильно придавливать эту плитку, давить ее к стене, стучать по ней очень с большим усилием, между плоскостью плитки и между раствором выделяется водичка из раствора. Уже клей не удерживает влагу, воду, и вот получается такая цементная пленка между плиткой и клеем. И вот таким вот образом она, дорогие друзья, слетает. Об этом мало кто говорит, лично я в интернете такого не видел, но видел другое, дорогие друзья, целые торговые центры, целые поля плитки, которые через 2-3 года просто чик снимаются и улетают. И на плитке ничего нету, абсолютно никакого клея. Казалось бы, как это возможно? Вот вам наглядный пример. Это первая причина. Клей прошло более 5 часов и сильно придавливаем. Образуется водичка на этой границе плитки клея. И вот такой плачевный результат, дорогие друзья. Если вам будут делать ремонт, обратите внимание, дорогие друзья. Зачастую мастера, да что тут говорить, я лично многократно это видел, приходят с утра, в 9 утра, размешали ведро клея, пошли где-то там делать подрезку, и в 7 часов вечера на тот же клей с удовольствием клеит керамогранит. В результате вот эта штука. И здесь нужно помнить главное, дорогие друзья. Эта плитка, она на стенке висела. Она на стенке, вопросов нет, висит. И она может и не стучать у вас до поры до времени. Но если взять ее чуть-чуть буквально, подковырнуть где-то, вот так вот она сразу слетает. Поэтому это проверить после того, как плитка уложена, очень сложно. Люди думают, только если стучит плитка, тогда она плохо держится. Она, то есть, может прилегать, она не стучит, но контакта никакого не имеют. И будут, дорогие друзья, вопросы. Это первая такая вот, дорогие друзья, основная ошибка. Давайте дальше, дорогие друзья. Второй образец. Здесь у нас то же самое, керамогранит. Мы его смочили водичкой. Смотрите, какой контакт. Тот же самый использовался клей Cerazit SM16. Мазался он на эту плитку полностью и мазался на стену. Здесь прошло где-то 3,5 часа после того, как мы замешали этот клей. И видите, дорогие друзья, контакт здесь есть, конечно, получше, но тоже достаточно слабоватый. Эта плитка довольно легко снимается со стенки и держится, дорогие друзья, слабовато. Где могут быть такие вопросы? Да, пожалуйста, обычный вам пример.
Некоторые, в принципе, думают, что керамогранит надо смачивать. Есть такие мастера, которые сразу говорят, что его надо смачивать. Это первая губительная ошибка. Вторая губительная ошибка – это когда режут подрезку электрическим плиткорезом с водичкой. Потом думают, ага, мы же сейчас примажем клей на плитку, намажем и все сцепится. Нет, дорогие друзья, вот что у вас будет. Здесь такая же логика. Если вы плитку смочили, керамогранит. Сейчас именно про керамогранит. Она воду плохо впитывает. И на границе у вас клеем вы примазали. Он здесь возле границы жидкий. И уже держится, дорогие друзья, слабовато. Поэтому вот такие ошибки тоже могут быть. Дорогие друзья, третий образец. Здесь уже все нормально. Здесь прошло 2,5 часа, 2,5-3 где-то даже. Тот же самый клей с М16, промазывалась и плитка, и стенка. Здесь уже довольно хорошие, дорогие друзья, адгезия. То есть нормально, даже если не надо здесь 2 там ровно часа прошло и все боятся этим клеем клеить. Друзья, я думаю, до 3 часов можно клеить. Нормальный контакт, если плитка у нас, дорогие друзья, не мокрая. Ну и давайте последний образец. Здесь свеженький был у нас раствор. Здесь сцепление просто супер. То есть оно только расслаивается между плиткой, так и стенкой. Половина клея остается на стенке, половина клея на плитке. То есть свежий раствор, видите, как, дорогие друзья, он клеится. Вот об этом я хотел вам сегодня рассказать. Еще мы не закончим. Еще вам тоже покажу очень важные, дорогие друзья, нюансы. Помните, дорогие друзья, вот об этих нюансах. Подведя небольшой итог, можно, дорогие друзья, сказать, что залог успеха – это клей, если написано в мешке, 2-3 часа можно его использовать. 2-3 часа его используется. Хорошо, на час больше. Но если прошло больше 5 часов, результат, дорогие друзья, будет плачевный. Клей уже со временем, когда прошло время, он уже теряет свою клейкость. А керамогранит – это такое покрытие, которое плохо впитывает воду. И к нему должна клей именно клеиться. Так? Поэтому это такой основной, дорогие друзья, момент. Еще что хотелось бы, дорогие друзья, сказать. Зачастую люди думают, приходит к ним мастер, ложит плитку, неважно, керамогранит, другую плитку, намазывает на плитку клей и с небольшим усилием прилаживает эту плитку. И люди пугаются и говорят, я часто это очень видел, что же ты делаешь? Ты же ее совсем к стенке, дорогие, не прижимаешь, что ты делаешь, все отвалится. Дорогие друзья, это в корне неправильное рассуждение. Если мы промазали гребенкой плитку, то вам уже не надо, если клей у вас свеженький, вам не надо давить эту плитку по 10 тысяч раз. Вам ее нужно приложить и придавить слегка. Не надо здесь бить кулаками. Потому что клей, если он свежий, он приклеится к вашей, друзья, дорогие плитки. И все будет нормально. А если, как видно на этом образце, сильно начинать бить, то образуется водичка между плоскостями. И все, дорогие друзья, могут быть вопросы. Поэтому этот нюанс тоже помним. Вообще в идеале, друзья, если вы делаете сейчас подготовку стен, просто надо сделать, чтобы вот таких вопросов не было, чтобы мастеру не пришлось где-то долбить эту плитку, где-то наслаивать. Идеально ровная стенка. И потом, если у вас идеально ровная стенка, мы мажем просто плиточку гребенкой, так, если стена, прилаживаем одинаково, придавливаем, и у вас будет и качество, и будет ровненько, и будет аккуратненько. Поэтому ровная стена, друзья, залог успеха. Еще что хотелось бы сказать. Друзья, здесь мы говорим сейчас про керамограниты. Именно для керамогранита нужно покупать специальный клей. Специальный клей, дорогие друзья. Керамогранит, как я говорил, слабо впитывает воду, и клей должен быть специальный, чтобы он был способен приклеиться к плоскости керамогранита. Очень много встречается клеев, не будем говорить про фирмы, которые вроде бы подходят для керамогранита, но по факту получается, что ни черта они, друзья, не держатся. Поэтому, если у вас большой объем, вам говорят, купите у нас этот клей, советую вам сделать следующее. Купите мешочек и проэкспериментируйте.
И тогда вы будете уверенными, что этот клей будет нормально держаться. Неоднократно я покупал клея, не будем говорить какие, да, как бы. Иногда бывает свежий клей размешал, так, намазал им, допустим, пол, прилаживаешь плитку, через неделю смотришь, абсолютно не держится. Что такое? Хотя неделю назад держалась, зубами не оторвать. Это, дорогие друзья, нужно помнить этот момент. Лучше всегда проверить клей, чтобы все было четко. И еще, дорогие друзья, про клей последнее. Как нужно проверять, клеит хорошо клей плитку или не клеит? Друзья, просто вот так вот взять и намазать на поверхность плитки, это ни о чем не скажет вам, друзья. Это 100%. Почти любой клей, если просто вот так вот намазать на поверхность плитки, он будет нормально, как бы, да, прилипнет. Это 100%. Нужно проверять следующим образом. Взять целую плитку, допустим, плитка 40 на 40, целую плитку, намазать на плитку, намазать, допустим, на стенку и положить ее, поняли, да? Положить плитку на стену, придавить ее как надо, чуть-чуть ее туда-сюда пошевелить, так, сымитировать вообще-то ситуацию реальную к жизни. И тогда, дорогие друзья, уже смотреть, клеится или не клеится через 2 недели. Почему это могу вам точно сказать? Потому что у меня был такой клей, буду говорить правду, Юнис Плюс. Может быть, он был контрафактный, неважно. Это было лет 5 назад. Я как бы взял этот клей, хоба, намазал плиточку, через неделю смотрю, держится просто супер, дорогие друзья. И начал уже на этот клеить в дальнейшем эту плитку. То есть я мазал этим же клеем на стену, так, на плитку, прилаживал плитку к стенке, придавливал ее обычными усилиями. И что-то там надо было делать, так, на следующий день. Я рядок нижний положил, только подковырнул, и что оказалось, дорогие друзья? Та же вот история, серьезно вам говорю. То есть, если у вас не клей, а, грубо говоря, песок, так, и там чуть-чуть чего-то добавили, то оно не приклеится к вашей плитке. Об этом помните. Все, с клеем, дорогие друзья, мы, я думаю, закончили. Думаю, вы поняли, что на вот это все нужно, дорогие друзья, соблюдать. Друзья, еще если вы сомневаетесь в покупке круга для керамогранита, я вам расскажу топчик. Самый лучший круг. Все другие круги это полное фуфло, скажу вам честно. Разными кругами я пользовался, и знаменитыми, не будем называть фирмы. Друзья, вот этот кружок Rapid. Этому конкретно кругу 2 года. Его я эксплуатирую, ну не каждый день, но полгода в году точно он у меня что-то режет. Он уже полностью почти щесан, но даже в таком состоянии он режет. И он отрежет вам любой керамогранит. Фишка этого круга в том, что он чем более щесывается, так, тем он более лучше режет. Это я могу точно сказать. Им любой керамогранит режем, никаких сколов, черепашкой проходим. Все просто супер, дорогие друзья. Вот. Еще у меня здесь второй такой круг. Второму вообще не знаю, сколько там идет. В общем-то, все эти круги просто супер. Их убить почти невозможно. Вам, я думаю, на пару десятков ванных хватит. Или на метров 500 подрезки керамогранита 100%, дорогие друзья. Поэтому эти круги тоже, дорогие друзья, используйте. Давайте сейчас пойдем, я вам наглядно покажу, как там я сбивал эти образцы, дорогие друзья. Ну так, давайте, дорогие, по порядку. Вот этот образец, вот этот вот, так. Это там, где клей совсем не приклеимся к керамограниту, дорогие друзья. Который 5 часов прошло. Видите, что здесь? Здесь такая пленка, так, это вот как бетон заливает, пленочка цементная образуется. И все, вот даже следы от этой плитки остались, да, как бы. Просто рисунок отпечатался, как форма залилась. А к плитке абсолютно никакого контакта. Под краям, да, как ни странно, нормально держится, да. Это я к тому, что если просто таким же клеем на плитку намазать, оно будет держаться. А внутри, там, где оно стынет, абсолютно никакого контакта нету. Вот. Ну, этот образец, понятно, это там, где хорошо держалось. Видите, здесь половина на стенке, половина на плитке. Так. Ну и вот этот образец, это где у нас был приклеен керамогранит, который был смочен водичкой. И клею было 3,5 часа. Тоже можно видеть,
что сцепление слабовато, к стенке, понятное дело, оно тут все нормально держится, к плитке слабовато прилипло. Вот так вот, дорогие друзья, обратите на это внимание. Так, ну что, напоследочек, друзья, многие задаются вопросом, как сделать стык плитки с ламинатом. В последнее время тенденция пошла по ламинатину последнее клеить, об этом будет отдельное видео, но не рискуйте, дорогие друзья, советую вам не рисковать. Смотрите, что можно сделать. Это самый технологичный порожек в мире. По крайней мере, насколько я на рынке их встречал. То есть в пол под плитку монтируется вот такая вот планочка. Так, хопа. Она должна быть где-то 1, в общем-то, миллиметр ниже уровня плитки на 1 миллиметр. И в последующем... Оба. Вот такой вот порожек туда монтируется. Этот порожек через резинку туда монтируется. Поняли, да? То есть можно спокойно положить плиточку. Хопа. Вставить сразу же туда вот эту планочку монтажную. Подойти с другой стороны ламинатом. Оставить как нужно зазор сантиметр, ну хотя бы 8 миллиметров. Поставить двери. И потом в последующем спокойно вот этот порожек. Видите, он такую вот имеет форму Т-образную. Сюда еще резина такая в комплекте идет. То есть он сюда уже чик. Хопа, вставился. И через резину. И он у нас отлично прижмет ламинат, если это нужно. И он имеет довольно симпатичный вид. Главный плюс, дорогие друзья, в этом порожке это легко сменяемый порожек. В любой момент вы сможете этот порожек достать, отрезать новый и вставить, потому что он на резинке. Еще может использоваться, если у вас теплый пол и нет возможности сверлиться. И сменяемость это тоже, дорогие друзья, супер. Про этот порожек потом вам более подробно расскажу. Итак, дорогие друзья, подведем итоги и будем прощаться. Так, друзья, итог сегодняшнего видео будет простой. Поверьте мне на слово, если вам приклеили плиточку на стенку, на пол, неважно, и где-то что-то у вас чуть-чуть торчит, чуть-чуть зубчик есть, небольшой, дорогие друзья, так? Если совсем коряво, тоже не дело, но если чуть-чуть где-то слегка заметная штучка, через месяц вы этого замечать не будете. И все, дорогие друзья, будет нормально. А если вам все сделали ровно, идеально, все красиво, но плитка ваша слабо держится, будут последствия очень плачевными. Поэтому, дорогие друзья, я вам желаю, чтобы у вас было и ровно все, и четко, и зубчиков не было, и плитка держалась на века, дорогие друзья. Надеюсь, было видео полезно. Все то, что я вам сказал, это все проверено временем. То, что, так сказать, точно я могу вам сказать. Прошу вас подписаться на канал, у нас скоро будут очень интересные ванны, там доделываются просто супер. Идеи для ремонта, обои, прочее, прочее. Вы всегда можете нам писать, мы на каждый комментарий будем стараться максимально подробно отвечать то, что знаем и то, что проверено временем. Поэтому, дорогие друзья, всем плитки на века, отличного ремонта, добра хата со всеми прощается.